Итак, с вами Даниил Комаров, и сегодня мы будем обсуждать мою самоделку. Как вы могли заметить, грузовой самолет. Он у меня получился довольно большим, но не совсем детализированным. Своеобразные двигатели, которых 4 штуки. Ну и сам самолет. Крыша у него снимается довольно легко. Также этот самолет может быть пассажирским. Вон там находится кабина пилота. Здесь люди, а там все, весь груз, который необходим. Также есть с двух сторон двери, которые хорошо открываются и закрываются. И есть также задняя дверь. Он тоже вполне себе широкая. Шасси. И иллюминатор. И вот все то, что вошло в мой самолет. Вот все мини-фигурки, которые остались свободны, они охраняют сам самолет. Также мы видим другой самолет, у которого 4 турели, двигатель и одно шасси. Также мы видим противовоздушную оборону, которая вполне себе хорошо вертится. И в себе она имеет 16 пушек. Также мы видим вездеход, у которого 6 колес, по 3 с каждого бока. И тоже миниган с ракетой, который вертится, и стрелок. Также мы видим здесь связной центр. Вот она, это антенна. И 4 маленькие антенны. Пушки. И кран, который тоже неплохо опускается и поднимается. Также мы еще видим грузовой вездеход, который может доставлять различные грузы, людей и так далее. Давайте я вам еще покажу, как самолет внутри выглядит пустым. В нем очень много свободного пространства. Поэтому он грузовой. Также мы видим лавочки. Для пассажиров. И, естественно, иллюминаторы, о которых я уже говорил. Видим лестницу, которая ведет к пилотам. Также я сделал, чтобы легко снимать было крышу, поставил плоские детали, чтобы было намного проще. На сборку этого самолета у меня ушло около 500 деталей, но и весит он порядка 2-3 килограмм. Ну вот он и сам самолет с крыльями. Крылья у него получились достаточно большие. Как я уже говорил, на каждом крыле по 2 двигателя, по 2 турбины. Также у самолета имеется хвост. Ширину самолет составляет 13 сантиметров, но это без учета крыльев. С учетом крыльев около 65. В длину он тоже около 65, а хвост
около 20 сантиметров. Итак, подведем итог. Поделка получилась очень большая. Ее недолго делать, можно собрать запросто за 8 часов, что я и сделал, не имея при этом особых деталей. Ну и получится очень вместительная поделка, которая может украсить вашу коллекцию. Если вам понравилось это видео, подпишитесь. И спасибо за просмотр.